Вітаю, це підпільна імперія з Андрієм Алферовим. Територія кіно, яке не лише розважає, але й наповнює. Сьогодні дивимось таємниці Лос-Анджелесу, один з найяскравіших фільмів кінця 90-х, детективний сюжет якого розгортається в Америці 50-х років. У Лос-Анджелесі заарештовують ватажка мафії Мікі Коїна. Один за одним його помічники, які прагнуть обійняти вільне місце, гинуть. Розслідувати ці вбивства доручають Баду Вайту та Еду Екслі, двом поліцейським, які терпіти не можуть один одного. Таємниці здобули два оскари в номінаціях: найкраща акторка другого плану Кім Бесінгер, та найкраща сценарна адаптація Джеймс Елрой. Утім, вже майже 15 років глядач шаленіє від цього кіно не через Оскари і не завдяки фантастичному кастингу Расел Кроу, Гай Пірс, Кевін Спейсі, Дені Девіто глядачі люблять таємниці за особливу атмосферу, в яку поринаєш, поки дивишся стрічку. Чорний детектив про іншу епоху та інші звичаї сьогодні переглядаємо у компанії Джамали Співачки і від акторки, чия зовнішність ідеально пасує, зокрема Америці 50-х років. Добрий Добре вечір. Дякую, що прийшли. Джамала підпільне прізвисько. Джа має голос на чотири октави. Віднедавна ще й акторка знялася в одній з головних ролей в українській стрічці Кумир жінки Одрі Хепберн та Пенелопе Крус. Не пропускає жодного фільму Веса Андерсона та Педро Альмодовара. Полюбляє слухати вінілові платівки. Їх у Джамали близько п'ятидесяти. Прежде чем мы начнем смотреть это прекрасное кино, куда бы вы вписались кастингово, как мне кажется, идеально. Спасибо. Расскажите, вы что-то слышали про этот фильм про Я его Я слышала, титулы? что действительно он собрал очень много Оскаров. И даже за музыку. И, конечно, там снимается прекрасная, великолепная Ким Бессингер. Я считаю, что она красивее и гораздо больше мне шарма, чем раскрученный Мерлин Монро. Но это мое такое субъективное мнение. Поэтому с удовольствием просмотрю фильм с ее участием. Что вы рассчитываете увидеть в этом фильме? Может быть, это жестоко, но я даю фильму минут 10-15 от начала, чтобы... Действительно, этот фильм меня зацепил настолько, и я, я продолжала его смотреть. Очень много ссылок есть на то, что режиссер хотел его сделать в стиле Нуар. Не знаю, насколько этот фильм получился в стиле легендарного Кертиса, но я думаю, что я не встречусь там нуар в чистом виде, это может быть неонуар. В общем-то, интересно. Тож, дивимось таємниці Лос-Анджелесу разом із Джамалою. А після перегляду будемо говорити про цю стрічку про епоху і про акторів, які втілюють цю епоху на екрані. Приємного перегляду! Да. Ну що, я віжу бурю емоцій. Я наблюдав, як ви смотрели это кіно а з якими-то коментарями, понимаю, що... Теперь это как минимум войдет в топ-10 любимых фильмов. С таким кастингом, что первые роли, что вторые роли, невозможно не полюбить этот фильм. Ну а когда просто появлялась на экране э, Ким Бессингер, я хоть и девушка, но мне было очень приятно, потому что это действительно красота в чистом виде. А вы про какую эпоху кино любите? Мы приглашали вас сюда смотреть это кино с определенным планом, что вы обладатель уникальной для современности внешности, которая вписывается идеально в совершенно другие времена. Вы ну, абсолютно органично вписались в ансамбль артистов фильма ⁇ Поводырь ⁇ мне показалось, что вы должны вот оценить Стиль. историческую эпоху. Да, да. Стиль 50-х, 60-х, он привлекает своей необыкновенной женственностью, красотой. Эти волны, это красная помада, это, ну, не знаю, это женщины несли себя. Тот кадр, да, когда она стоит в черном плаще, в черных перчатках, как она манит, манит главного героя, когда он еще не видит, как она выглядит, блондинка она, брюнетка ли? Его не важно. Важно то, что она его уже зацепила даже своим появлением, как она зашла. Вот этой породистости на сегодняшний день немножко не хватает современным женщинам. Да, она проститутка, но какая? Это как у дюма дамы с камелиями Виолетта лета тоже была женщина легкого поведения но за ночь с ней отдавали дома что было в этих женщинах какой в них был шарм какое у них было нутро Им достаточно было просто появиться фильм по был очень важный момент, когда я пришла на первую встречу с режиссером и у меня тогда была корей. Это каре, я не могу сказать, что оно было главным для режиссера, но это было вот первое появление мое, это было важным, да, так же, как важным э, волны и красная помада э, для героини фильма «Секреты Лос-Анджелеса», также для фильма «Поводырь» важным было, что Ольга носит короткую стрижку, которая открывает ее шею, которая заманивает э, главного НКВДиста, э, американца и прочее, прочее, то есть... Неуловимый шик, неуловимый шарм, который был э, в женщинах 50-х, 30-х. Мне бы хотелось, чтобы и сейчас он был. Софи Лорен, женщина из той эпохи, да. которая и, и в эту уместилась на вопрос, кто ей нравится современных артистов. Она так подумала и сказала, ну, пожалуй, никто, потому что артистов калибра мастрояния, Брандо больше нет. Рассел Кроу, Гай Пирс, Кевин Спейси на вас, как на зрителя, повлияли здесь, в частности? Кевин Спейси – это вообще, не знаю, мужчина порода. В нем столько шарма. К нему одновременно испытываешь ненависть, любовь. Таких актеров просто я могу назвать единицы. Пример такого мужественного, красивого, но при этом действительно с мега -э секретом каким-то внутри человека. Ну у него же здесь какое-то отрицательное обаяние. Вот это вас тоже как женщину привлекает? Да. Ну, да, ну нравится. То есть должен быть какой-то минус в мужчине. плохие мальчики. Это есть такое. Вот мне нравятся персонажи, которые действительно всегда на грани. Они вот сейчас они плохие, а через какое-то время они раскрываются, как принцы волшебные, набив морду э, кому-то там э, по справедливости. Вот. А вот скажите, для вас хэппи-энд в кино важен? важен. Важен. То есть, если бы вот здесь закончилось все по просто таким, ну не знаю, кровавой баней, какой-то все герои ну, бы погибли, не, пали. тогда это не был бы фильм э, в стиле Неонуар, но обязательно должен быть вот этот кадр, где волна спадает у нее, он стоит рядом. И вот это вот. Ну, это, это важно, это стилистика. А что это вам дает? Это все равно, что если возьмете джазовые стандарт, и там не будет импровизации. А давайте по попробуем понять диапазон ваших зрительских интересов. Там несколько фильмов, которые, которые вам не понравились, и несколько фильмов, которые для вас образец, которые вас воспитали. Белый бим ухо». Трагическая же история там хэппи-энда нету. Танцующая в темноте. Mm, ну, там тоже, тоже я помню, хэппи, что хэппи-энты... Да, хэппи да ну, видите, я сама себе противоречу, виселица. я сказала, да, но есть фильмы, которые действительно не заканчиваются, к сожалению, хорошо, но это, знаете, это как с Майкл Джексоном, ты все время веришь, что он жив, он живет на острове и просто сейчас слушает свой какой-то там уже сотый альбом. Спасибо. Спасибо вам. Це ми щойно подивилися таємниці Лос-Анджелесу і говорили з Джамалою про те, наскільки це чарівний фільм, скільки би часу не пройшло, його завжди дивишся як вперше. На сьогодні все ви дивилися «Підпільну імперію за тиждень наступної п'ятниці. Ми знову зустрінемося і запевняю вас, принесемо вам ще одну дуже непросту, але дуже цікаву кінострічку. Хай щастить.